Эфир Абхазского телевидения продолжается. Вы смотрите информационный выпуск Амши-Кушара. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. 12 мая – день рождения народного поэта Абхазии Адыгеи Баграта Васильевича Шинкуба. Память поэта почтили в Сухуме. Ко дню образования судов общей юрисдикции Абхазии началась третья международная научно-практическая конференция. Арт-школа «Маршруты Абхазии», которая пройдет с 22 по 28 июня, ждет своих участников. Два медвежонка, отбившиеся от стаи, нашли временное убежище у группы волонтеров в Пицунде. Отношения Абхазии и Грузии, взаимоотношения с Россией, приоритеты Абхазии и другие актуальные темы были затронуты в рамках интервью президента Абхазии Бадры Гунба информагентству РИА Новости. Грузии нужно смириться с тем, что Абхазия – независимое государство, и только после признания Грузии реальности и подписания соглашения о неприменении силы будет возможен диалог с Сухумой и Тбилиси, отметил Бадра Гунба. Наш приоритет – жить в мире со всеми соседями. Мы хотим добрососедские отношения с Грузией, чтобы ее руководство осознало перед ними независимое государство, сказал лидер Абхазии. Говоря о внутриполитической ситуации, Бадра Гунба подчеркнул, что власть Абхазии готова отстаивать стабильность и безопасность граждан. Для этого у нее есть все необходимые инструменты. Президент добавил, что ситуация в Абхазии стабилизировалась после избирательной кампании. И сейчас в абхазском обществе есть запрос на развитие, а не на популизм. Бадра Гунба назвал атаки украинских беспилотников на территорию России в канун Дня Победы государственным терроризмом и попыткой стереть память о подвиге советского народа. По его словам, подобные действия – это проявление неофашизма, направленное на то, чтобы испортить праздник миллионам людей. Однако такие попытки обречены на провал. 12 мая – день рождения народного поэта Абхазии Адыгеи, кавалера ордена Ахтябша первой степени Баграта Васильевича Шинкуба. В Сухуме, в парке, носящем его имя, состоялась церемония возложения цветов к могиле писателя. Почтить память Баграта Шинкуба пришли вице-президент Беслан Бигвава, премьер-министр Владимир Делба, спикер парламента Лаша Ашуба, руководитель администрации президента Беслан Эшба, члены правительства, представители творческой и научной интеллигенции, члены Союза писателей и Ассоциации писателей Абхазии, родственники поэта, учащиеся сухумских школ. 12 мая 1917 года родился великий абхазский поэт и писатель, автор множества произведений, вошедших в Золотой фонд абхазской литературы, общественный и государственный деятель, лауреат премии имени Дмитрия Гулия, кавалер ордена Ахтябша первой степени Баграт Шинкуба. Церемония возложения цветов к памятнику народного поэта Абхазии Адыгеи Кабардино-Балкарской республики прошла на набережной Махаджира в Сухуме. В ней приняли участие вице-президент Беслан Бигвава, спикер парламента Лаша Ашуба, руководитель администрации президента Беслан Эшба, члены правительства и общественность. Баграт Васильевич и поэзия Абзай, и турух трамана центрах Абзай, и снайп, и рнепшвей, хайглер рлахенца, хайглер зукпус, изнес шуамлю, рдуха, ркультура, рабствора. Уи зеге дараца, абсо поэзия, акырдза, хазхаз, реформа дуазизвуз, адуней, литература, адуней поэзия везраханза, и хазгалаз, Баграт Васильевич, азохтан, а проза шкаданийские, абхельша иршанхи.
Баграт Шинукпа – автор множества сборников и стихов, оказавших огромное влияние на развитие национальной культуры. Его произведения переведены на многие языки мира. В одном из своих творений он возвел памятник исчезнувшему народу убыхов. Последняя из ушедших книга, которая не поддается рецензированию. Она сама находит путь к сердцу своего читателя. Так о великом романе сказал народный писатель Адыгеи Исхак Машбаш. С именем Баграта Шинукпа связано появление нового жанра в абхазской поэзии – романа в стихах. Баграт Шинукпа известен как историк, лингвист, исследователь абхазо-адыгских языков и истории абхазо-адыгских народов. Велики его заслуги в сохранении абхазского фольклора, который стал основой многих его произведений. Полевые этнографические работы по сбору фольклорных материалов для него были весьма значимы, поскольку в них отражены самобытность и культура абхазского народа. Черешуку сапхатым, инна сыпу сарасыха, и сыхаться сымя. Баграт Шинукпа – один из немногих писателей, занимавшихся переводами произведений зарубежных авторов на абхазский язык. Благодаря ему на художественном абхазском заговорили персонажи Александра Пушкина, Шоты Руставели, Йогана Гёте, Джорджа Байрона и многих других зарубежных литературных героев. Баграт Шинукпа также известен как автор детских стихов и сказок. حيتقلن زيجي حرز في حرقو وبصفنوب بغداد وسيلي بيجي يبقى عن حرقو وي أبراهام يشوف بزير بوشكين وسي هيت عيفلر ميوخس تخانج يتسزوم عرض في عن حرقي عن خط ميلاد خشاب. Творчество Баграта Шинукпа проникнуто любовью к родной земле, народу и его истории. Он воспевал красоту, мужество и стойкость абхазского народа. Ежегодно в день рождения писателя у памятника на набережной Сухума собираются все, кто высоко чтит его бесценный вклад в абхазскую литературу. Это и есть воплощение пророческих слов самого поэта. Неугасающий огонь передается из поколения в поколение. Кундашова, Нарсоу Цулуки, абхазское телевидение. В день рождения Баграта Шинукпа в Абхазском государственном университете проходит презентация нового этапа в работе Фонда развития абхазского языка имени Баграта Шинукпа. Фонд представит широкой общественности проект по голосовой цифровизации абхазского языка, первый в своем роде проект, ориентированный на включение абхазского в голосовые технологии приложения-переводчики. Проект станет логическим продолжением долгосрочной стратегии Фонда по интеграции абхазского языка в цифровой мир. Цель нового проекта – создать открытую базу аудиозаписи абхазской речи. Это позволит в будущем говорить с технологиями на абхазском и чтобы не отвечали на абхазском. Вечером 12 мая в Сухуме в одном из помещений детского сада «Аляс» по улице Гуля произошел пожар. Огонь тушили 3 пожарных расчета. На место происшествия прибыли глава МЧС Абхазии Лев Квициня и глава администрации столицы Тимур Агрба. Пожар был оперативно ликвидирован. Благодаря оперативным действиям пожарных удалось избежать полномасштабного возгорания всего здания детского сада. Пострадавших нет. По предварительным данным, очаг возгорания находился в чердачном помещении. Причины пожара выясняются. Третья международная научно-практическая конференция правосудия в Республике Абхазия прошла в Верховном суде. Мероприятие собрало судей, представителей государственных органов, правозащитных организаций, преподавателей вузов, ученых и практикующих специалистов из Абхазии и России. В работе конференции принял участие спикер парламента Лаша Ашуба. Репортаж Шазины Ханагуа.
В здании историко-культурного наследия Верховного суда как никогда многолюдно. Здесь собрались представители судейского сообщества, законодательной и исполнительной ветвей власти, ветераны судебной системы, представители органов судейского самоуправления, адвокатского сообщества и гости. Спикер парламента Лаша Ашуба и первый председатель Верховного суда независимого абхазского государства Георгий Кулбая. Атмосфера полна волнения и вдохновения. Открывая конференцию, председатель Верховного суда Саида Бутба подчеркнула, что в этом году наблюдается значительный рост количества заявок на участие в ней. В этом году мы празднуем 102-летие со дня образования суда общей юрисдикции Республики Абхазия. Мне очень отрадно заметить, это очень приятно, что количество заявок на участие в нашей конференции в этом году выросло в разы. И география участников существенно расширилась от Саратова, Ижевска, Челябинска до Ставрополя, Сочи, Москвы и Минска. Мне очень это приятно. Хотела вас отдельно поблагодарить за проявленный интерес к нашей конференции. Я бы очень хотела, чтобы наша конференция стала той площадкой, на которой мы могли бы обсуждать актуальные проблемы правосудия в Республике Абхазия, судебной системы и правовой системы в целом. Третья международная научно-практическая конференция началась с приятной части – торжественной церемонии награждения. Почетным знаком за служение правосудию второй степени награждены судьи Екатерина Онищенко и Ирма Дочья. Почетным знаком за служение правосудию первой степени награжден Роман Кварджия. За службу в аппарате суда третьей степени награждены Кристина Павлова, Анастасия Басария. Почетного знака за службу в аппарате суда первой степени удостоена Нино Камкия. За безупречную работу в аппарате судов общей юрисдикции, образцовое выполнение должностных обязанностей и почетной грамотой Верховного суда награждены работники аппарата судов общей юрисдикции Абхазии Виолетта Делба, Инал Саманба, Яна Ломия. За интенсивность и высокие результаты работы, оперативность и качество выполнения должностных обязанностей благодарностью председателя Верховного суда награждены Мануэла Джагаева, Вадим Саманба, Виолетта Тарасян, Камила Куртгейлия. Затем собравшимся был продемонстрирован фрагмент из фильма Надежды Венедиктовой «Зачем нужен независимый суд?». Саида Бутба презентовала издание «Вестник Верховного суда Абхазии. Статистический сборник судов общей юрисдикции за 2023 год и 2024 год. Бюллетень Верховного суда. Книгу «Уголовное законодательство Абхазии». Это наш очередной бюллетень Верховного суда, в которого вошли пленумы, постановление Пленума Верховного суда, постановление Президиума Верховного суда и приказы председателя Верховного суда. Кроме того, в рамках празднования столетия мы, обработав весь архив Верховного суда, издали статистический сборник судов общей юрисдикции с 1994 по 2022 год включительно. Теперь мы будем издавать статистические сборники ежегодно. И к этой конференции мы издали статистический сборник всех судов общей юрисдикции за 23 и за 24 годы. Сюда вошли все показатели, количественные и качественные показатели рассмотрения всех категорий дел во всех судах общей юрисдикции. Это уголовные, гражданские, административные дела, дела об административных правонарушениях и судебно-контрольные материалы с итогами их рассмотрения не только по каждому отдельно взятому суду, но по каждому конкретно взятому судье. Кроме того, на прошлой конференции я говорила, что материалы нашей конференции будут опубликованы в учрежденном Верховным судом Вестнике Верховного суда. Это научно-практический журнал. И вот этот научно-практический журнал, второй номер этого журнала вышел. Сюда вошли все статьи участников, которые принимали участие в нашей второй международной научно-практической конференции. Мероприятие стало площадкой для конструктивного диалога и обмена опытом. Высокая активность участников подчеркивает актуальность обсуждаемых вопросов. Участники отмечали значимость конференции и ее важную роль в развитии судебной системы Республики Абхазия. Судебная власть в Абхазии прошла непростой путь становления, и сегодня можно с уверенностью говорить о том, что закрепленные в главе 5 Конституции Абхазии фундаментальные положения о судебной власти являются не только флагманом в отправлении правосудия, но и многократно подтверждены на практике. Они соответствуют всем высоким требованиям, закрепленным в основополагающих документах Организации Объединенных Наций относительно правосудия в целом и бангалорским принципам поведения судей в частности. Поднимавшаяся уже сегодня тематика независимости судебной власти, обеспечения независимости правосудия как такового и участия, равенства участников процесса
является, наверное, одной из самых больных тем для любого форума, так или иначе посвященного направлению правосудия. Потому что именно от равенства участников процесса, именно от того, насколько мы уважительно относимся друг к другу при отправлении правосудия, во многом зависит, состоится акт правосудия или акт правосудия окажется невозможным. После пленарного заседания конференция проходила в рамках 3 секций: права граждан на правосудие, состояние и тенденции развития судебной системы Республики Абхазия, проблемы судопроизводства в Республике Абхазия. Всего в секционных заседаниях выступили более 30 докладчиков. Шазина Ханагуа, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. Вопросы научно-исследовательского сотрудничества и подписания соглашения между АГУ и университетом Дамаск обсудили посол Абхазии в Сирии Мухаммад Али и министр высшего образования и научных исследований Сирии Маруан Аль-Халаби. Посол подчеркнул, что правительство Абхазии придает большое значение укреплению отношений и развитию взаимовыгодного сотрудничества с Сирией в различных областях. В свою очередь Маруан Аль-Халаби отметил заинтересованность в укреплении научного сотрудничества с Абхазией. Рабочие группы, в которые входят члены комиссии по реализации ведомственной целевой программы развития сельского хозяйства 2025 и специалисты Минсельхоза приступили к изучению представленных проектов на местах их реализации в районах Абхазии. В этом году на реализацию программы из республиканского бюджета выделено 150 миллионов рублей. В Гагарском районе представлено 11 проектов, в Гудаутском – 152, в Сухумском – 42, в Гулеришском – 20, в Ачимчирском – 213, в Ткорчалском – 35, в Галском районе – 14 проектов. Основные направления реализации программы – растениеводство, животноводство, малая механизация, переработка сельхозпродукции, рыболовство, борьба с вредителями и болезнями сельхозкультур. Всего на рассмотрение в Министерство сельского хозяйства поступило 487 проектов на сумму около 293 миллионов рублей. Студенты и специалисты из Абхазии, работающие в сфере туризма, этим летом смогут принять участие в образовательной смене «Маршруты Абхазии». Проект конкурса «Арт-школы туризма» презентовали в АГУ. Организаторами выступают Госкомитет по делам молодежи и спорту и Министерство туризма. Алика Трапш расскажет подробнее. 70 студентов, специалистов из Абхазии, работающих и обучающихся в сфере туризма, этим летом смогут принять участие в образовательной смене «Маршруты Абхазии», которая пройдет в рамках арт-кластера «Таврида». «Маршруты Абхазии» предполагает изучение истории, культуры, природы и традиций Абхазии, а также практические занятия, связанные с искусством, дизайном и другими творческими дисциплинами. Образовательная смена организована в рамках летней школы Академии Мегана. Всем желаю насытиться творчеством, познать что-то новое и принять участие в данном проекте. Это огромная возможность для молодых и перспективных граждан, которые заинтересованы в развитии туризма, сделать что-то новое, внести свой новый вклад. Я надеюсь, что у нас все получится и мы сможем что-то создать все вместе при помощи такой крутой площадки, как арт-кластер Таврида. Регистрация в арт-школу туризма «Маршруты Абхазии» все еще открыта. Мероприятие пройдет с 22 по 28 июня в Крымском Судаке. Площадка будет полезна как для начинающих, так и для опытных специалистов, искусствоведов, культурологов, экскурсоводов, гидов и других работников туристической сферы. Участникам будет доступно 5 образовательных направлений – туризм, мода, реставрация и скульптура. С удовольствием объявляем вам о том, что на Тавриде Арт, многие про нее, уверен, слышали, будет проходить маршруты Абхазии. Это специализированная площадка, прям вся смена будет им посвящена именно Абхазии. Участниками этой смены будут исключительно граждане Республики Абхазия. Экспертами в области туризма будут исключительно эксперты с Республики Абхазия. В том числе добавятся эксперты с Российской Федерации, это по направлениям медиа и ивент события.
Программа смены будет построена вокруг 3 основных образовательных блоков – медиа, события и маршруты. Обо всем подробно студентам онлайн рассказала специалист арт-кластера Таврида. Стоит отметить, что финальным этапом образовательной программы станет командная работа. Участники, объединенные в команды, разработают и презентуют уникальные туристические маршруты по Абхазии. Лучшие проекты будут переданы на рассмотрение Министерству туризма республики. С каждым годом у нас открываются очень много вот таких проектов. И наше сотрудничество с российскими вузами растет и укрепляется. Пожалуйста, используйте каждую возможность. Вы не представляете, как это поможет вам расширить ваш кругозор и получить что-то новое, какие-то очень новые важные знания. Пожалуйста, участвуйте. Итогом арт-школы туризма маршруты Абхазии станет разработка уникальных туристических маршрутов по территории Абхазии, разработка концепции проведения мероприятий в ключевых туристических точках республики. Регистрация в арт-школу продлится до 18 мая. Алика Трапшнар, Соуцулукия, Абхазское телевидение. 2 медвежонка, отбившиеся от стаи, нашли временное убежище у группы волонтеров в Пицунде. В ближайшее время они будут транспортированы в специализированный центр для диких животных в Волгограде. Сария Кварацхеля расскажет детали. На берегу живописного озера Инкит, где буйные леса отражаются в зеркальной глади воды, беззаботно играли 2 медвежонка, известных как белошейки. Их белоснежные пятнышки выделялись на фоне темно-коричневого меха, привлекая внимание каждого. Наверняка вы задумались, как эти белошейки здесь оказались. На протяжении месяца медвежата находились под опекой волонтеров из Пицунды. К ним обратились представители благотворительного фонда помощи бездомным животным «Щенячий ангел» и попросили забрать медвежат из Тхуарчала. Там местный житель, обнаружив, что медвежата отбились от стаи, связался с ними, дабы найти белошейкам безопасное место. Опыта мы не имели с медвежатами. Первый раз, каждые 2 часа мы их кормили, как за маленькими детьми ухаживали. Как более они подросли, начали выводить их на прогулку по 4-5 часов. То есть от Пицунды до озера Инкит и обратно. И медвежата вели себя великолепно. Хорошее настроение, постоянно у них они активные. Провели мы им вакцинацию, потом уже они у нас находились неделю в инкубационном периоде. Мы их забрали где-то в 10-дневном виде. Да, медвежата у нас питаются не сухим молоком, коровьим молоком. Мы научились даже доить коров для того, чтобы, соответственно, кормить этих медвежат. После проведения вакцинации медвежата были готовы к транспортировке в Россию, где для них подготовлены более подходящие условия. Однако из-за сложности с документами и процедур на границе их пока не удалось вывести. Потребовали какое-то разрешение от Россельхознадзора на ввоз на территорию Российской Федерации, хотя законодательно медведи являются, у нас, да, это здесь, это краснокнижный вид, и несмотря на это нам Комитет экологии выдал все разрешения. То есть у нас все официально, все с печатями, это как бы действительно первый случай, когда медведи выезжают официально из Абхазии и пересекают границу. Фонд «Щенячий ангел» – некоммерческая организация, работающая в основном на пожертвования. Они помогают спасать животных, финансировать стерилизацию и медикаментозное лечение. Медвежатам предстоит передача в специализированный центр для диких животных в Волгограде, где им будет обеспечено должное содержание. Это необходимо для их безопасности, поскольку они привыкают к людям и не могут выживать в диких условиях самостоятельно. У них есть огромные вольеры, у них есть площадки для выгула, то есть условия, приближенные к тому, как они живут в дикой природе. Наш фонд на себя берет обязательства по их содержанию, то есть мы будем оплачивать еду, кастрацию в дальнейшем, они обязательно будут кастрированы. Соответственно, если нужны какие-то там врачебные будут манипуляции, там кто-то заболел, а содержаться будут там. В Абхазии нет зоопарков или специальных приютов для диких животных, таких как медведи. Это создает серьезные сложности, когда возникает необходимость позаботиться о животных, которые остались без присмотра в природе. По закону есть право изъять дикое животное. Проблема в том, что после этого просто некуда его поместить. В отличие от медвежат, ситуация со львами немного проще, потому что в таких случаях есть возможность обратиться, например, в Ватсонский парк, где могут согласиться принять животное. Однако такие возможности ограничены и не всегда доступны для других видов диких животных, отметил эколог по Гагарскому району Инал Амаба. Медвежата наши, а львы это все привозят. То есть это никто их здесь не выращивает. В прошлом году, получается, в парке грифоны были ястребы, были обезьяны,
были другие животные, лемуры были. То есть животные, которые у нас не водятся. Это все привозные животные, которые привозят в Россию. Там у них есть документы, здесь у них нет и быть не может, потому что у нас любое содержание диких животных в неволе запрещено. Просто запрещено и без никаких либо оговорок. Пицунские волонтеры дали медвежатам абхазские имена – Дамш и Абаат, надеясь, что эти имена сохранятся. Окруженные заботой и вниманием медвежата стали частью жизни волонтеров, которые, несмотря на привязанность к малышам, понимают, что переезд в специализированное учреждение для диких животных обеспечит им наилучшие условия для развития и возвращения в естественную среду обитания. На встрече с медвежатами присутствовали школьники Пицунской средней школы номер 1, которые были вдохновлены этим опытом. Волонтеры подарили детям книги об охране экологии, чтобы подчеркнуть важность защиты дикой природы и привлечь их внимание к вопросам сохранения окружающей среды. Сария Кварацхеля, Даур Цулуки, Абхазское телевидение. А сейчас прогноз погоды. По сообщению Гидрометцентра, во вторник, 13 мая, в Абхазии ожидается облачная погода, временами дождь, местами возможна гроза, туман. Температура воздуха ночью плюс 9-14, днем плюс 11-16, температура морской воды плюс 15 градусов. На этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго и до встречи в эфире.